Акварель и азиатская живопись. Смешанная техника. Рисуем цветение сливы Мэй. Цветки сливы, которые появляются в январе, словно приветствуют каждый наступающий Новый год. Цветение сливы в холодном январе служит настоящим символом надежды на лучшее и в то же время является признаком выносливости. Набрав на кисть черной туши, я делаю 3 ровных мазка один за другим. Вверх и немного назад, вверх и немного назад. А затем изменяю траекторию и еще делаю несколько мазков вверх. Вверх и назад, таким толкающим движением. Затем я распушаю кисть пальцами, когда она уже подсохла, или можно высушить ее об салфетку и провести одно ровное движение. Затем кончиками я подвожу другой край ствола. И этой же уже подсохшей кистью я также просто оставляю отпечатки, чтобы показать структуру коры дерева. Можно провести и вертикальные линии. Далее я начинаю прорисовывать веточки. Каким движением? Поставив кисть, зафиксировав ее и сделав движение от точки до точки. Все теми же движениями, как и прежде, я начинаю создавать ветви. Набрав на кончик кисти более активной туши, я начинаю прорисовывать мелкие ветки. Как? Фиксирую кисть, ее кончик и затем провожу уверенную линию. Ветки я пересекаю. Пересечение дает ощущение объема. Вы видите, что я продолжаю пользоваться той же самой объемной большой кистью. Если вам неудобно работать с самым кончиком большой кисти, вы можете взять более меньшую и даже совсем маленькую кисть. Зависит от того, какого размера ветку вы собираетесь рисовать. Но лучше привыкать работать большой кистью даже для создания мелких элементов. Итак, фиксирую кончик, я провожу линию. Если мне нужна более толстая линия, я просто прижимаю кисть наполовину от кончика до середины или до самой пяточки и провожу уже, делаю отпечаток и тащу его в нужном мне направлении, до нужного мне места. Как я и говорила, пересечение дает объем. И ветви смотрят в разные стороны, либо строго вертикально вверх, либо под наклоном, либо строго вниз и так далее. Теперь я перехожу на нижние ветви, которые будут смотреть вверх. Тем же самым движением кончиком кисти я создаю эти самые ветви. Здесь вы видите, я немного прокручиваю кисть. Это движение мы с вами делали, когда рисовали ирисы. То есть я ставлю кисть, прижимаю ее, а затем тащу в нужном мне направлении, одновременно прокручивая ее между пальцами. 2 пальца фиксируют кисть снизу, и другие 2 пальца и один большой ее прокручивают. И опять еще несколько тонких линий. Я хочу создать как можно больше ветвей, потому что у дерева сливы Мэй ветви так же прекрасны, как и сами цветы. Ствол у сливы Мэй символизирует женское начало инь, а цветы – начало ян. Слива – это космическое растение. Из всех 4 благородных растений, которые были созданы китайским художником и поэтом для того, чтобы обучить основным мазкам своих учеников, слива Мэй выделяется именно тем, что она является космическим растением. В ней собраны все элементы, и она наполнена философией. Теперь я придам стволу еще несколько элементов, нанесу на них еще несколько элементов. Набрав активной туши, я просто поставлю кончиком, прижимая его в некоторых местах больше, где-то меньше, точки. Эти точки – это почечки, которые в обилии есть на стволе и на ветках сливы Мэй.
просто отпечатки. Где-то они больше, а где-то они меньше, в зависимости от того, какой ветки я касаюсь. Когда тушь уже подсохнет на кисточке, то я просто буду прикасаться к более светлым веткам. Где-то вы работаете просто кончиком на совсем маленьких веточках, чтобы нанести на них почки. Это можно и не делать, но это придаст большую красоту и большую схожесть с натуральной сливой вашему рисунку. А теперь цветы. Как я и говорила, цветы символизируют энергию Ян. Я изображаю красную сливу. Также можно изображать и розовую, и белую. Сначала я нанесла красные цветы и сразу же их вам показала, чтобы вы уже представляли, что мы собираемся с вами делать. А теперь, набрав на кисть бордовый, я начинаю делать цветы, рисовать цветы. Каким мазком? Я просто оставляю отпечатки. Иногда немного протаскиваю в нужных их мне направлениях. Я рисую маленькие цветы самым кончиком, оставляя совсем маленькие точки. Если же цветы гораздо большие по объему, соответственно, я больше прижимаю кисть. Иногда до середины, от кончика до середины, а для совсем больших цветов я прижимаю от кончика до самой пяточки. Какие-то лепестки напоминают совершенно точки, а какие-то кажутся более вытянутыми и растянутыми. Как я и говорила, для этого я действительно немного тащу кисть. Все они, конечно же, расположены по кругу или по овалу. Я оставляю в середине пустое место, которое буду заполнять тоже цветом. У сливы Мэй 5 лепестков. Соответственно, и отпечатков я делаю тоже 5. А сейчас, пока я рисую цветы, еще немного о символике. Дикая слива является космическим символом, как я и говорила, который выражает непрерывность жизни. Зимой в искривленном стволе сливы можно увидеть только его твердость, но внутри него уже находится тайна будущей жизни. Ветвь сливы – это гармоничный образ превращения мужского и женского начала инь и ян. Она является олицетворением хрупкой красоты, которая не подвластна холоду и смерти. Время цветения сливы Мэйхуа попадает на китайский Новый год, который так и называется – праздник весны. Чаще всего Новый год начинается в феврале, но иногда и первых числах марта. По традиции, то время, когда начинает цвести слива Мэйхуа, считается в Китае окончанием зимы и началом весны. Я думаю, что цветов изображено достаточно. И сейчас я начинаю заполнять те самые пустоты, те белые серединки, которые оставила прежде. Их я заполняю ярким желтым цветом, но не так закрашивая, как мы закрашивали в детстве в раскрасках, а прикосновением кисти, то есть оставляя отпечатки. Либо один отпечаток на всю пустоту, которая имеется, или несколько отпечатков рядом. Яркий желтый цвет очень хорошо гармонирует с самим красным цветком. Так я проделаю на всех цветах. А теперь на тех самых местах, где мы заполнили пространство желтым цветом, я начинаю прорисовывать тычинки. Набрав на среднюю кисть, вы же можете взять малую кисть, черную краску, не тушь, а краску, потому что тушь может потечь, так как желтый цвет еще не до конца высох. Самым кончиком я начинаю прорисовывать линии. Я делаю это достаточно быстро. То есть я делаю движение сверху вниз и сверху вниз непрерывно. В некоторых местах это даже напоминает зигзаг. Вы же можете отдельно прорисовать
каждую тычинку. Так я проделаю на всех цветах, от больших до самых маленьких. А теперь над теми самыми линиями, над тычинками я поставлю точки. Той же самой средней кистью вы же можете взять малую, черной краской, не тушью. Я просто оставляю отпечатки самого кончика, тем самым расставляя над ними точки. Делаю я это достаточно быстро и хаотично, то есть эти точки могут даже быть не насаженными на те самые палочки, а могут располагаться над ними и даже сбоку, их может быть больше, они могут не совпадать по количеству, то есть мы не занимаемся детальной прорисовкой. И чем вы будете быстрее делать эти движения, тем более уверенными они будут казаться. И теперь, когда все мною желаемые элементы прорисованы, я хочу придать большую экспрессивность тому самому цветению сливы, которое изображено. Начав с желтого цвета, я делаю напрыски. Набрав его достаточно много и достаточно жидко, но не слишком, я начинаю спрыскивать эту краску, а точнее я просто бью об палец кисточкой, чтобы создать очень красивые брызги. Затем я перехожу на красный цвет. Каким образом, в каком направлении я двигаюсь? По направлению роста ветвей, чтобы эти напрыски с брызгой как бы обрамляли мои ветви и шли в направлении от цветов в пространство. Затем я также перехожу и на темный бордовый, который я использовала. Это последний элемент, который я хочу внести в работу. Надеюсь, что вам было интересно. Оставляйте в комментариях, что бы вы хотели увидеть в следующих видео, что бы вы хотели, чтобы мы вместе нарисовали. Благодарю вас за просмотр.